Здравствуйте, я с вами, дружище, люблю куколок, я вчера им ножки трогал. Так, подожди, оставьте этих кукол, о чем ты пошел? Ты мне лучше расскажи, ты что, пиво хуяришь? Нет, пиво не хуярю, это хваст. Я нихуя хуярю пиво, если бы он пиво не давал, бы уже пьяный. Я тебе, блядь, денег не дам больше, если будешь пиво... Пить. Я не пиво, это квас! Я показать могу, бутылку какую купить показать. А не это надо, не, не это надо, не надо. Это не пиво, это квас. Дайте 20 гривен, обещаю. Я дам тебе, все, забери свои руки, я тебе все дам. Это не, это не пиво, я хуялю. а ну квас. Ну все, я тебя услышала, теперь служи э -э -э, всем людям. я хуярю квас. Хорошо, Саша, теперь скажи всем людям, люди, я не пью. Люди, либо. я не пью, я с вами дружу, все нормально, я хороший парень, у меня такие красивые девочки дома. Куколки, куколки, да? да. Как да. их зовут? Зната, э, Маргарита, Маргарита, Айгата. Агата. А, -а, -а где ты, блядь, такие имена взял? Взял, мне говорили, здесь, ну, что их зовут девочку, когда сказали, что Агата зовут, я запомнил. Агата. Да ты что, ни хера себе. Да, Агата. Я поняла. Да. И я говорю, я говорю, как ваша девочка зовут? Они говорят, Агата я запомнил. Ага, гата да? Кристи, да? Возле ЭТБ, возле ЭТБ на это, и на Розмов. Так, все, Саша, смотри, не вздумай пиво покупать. Я не пью пиво, это квас, я говорю еще раз, это квас. Хорошо. Ну давайте уже Хорошо, скажи всем до свидания. До свидания. Все.